сейчас вот тот самый Илья Бомштейн с «Лебединой песней» делаем. Вперед! Маленькое озеро с прозрачной водой, тишина, одинокий лебедь посередине, клином стройным белошеи птицы с четким профилем, молодые, сильные, полны достоинства и благородства, летят без устали, гордые. На воде танцуют пары лебединые, кружатся неспешно под дую музыку, им только слышно. Опять перелет, построение клин, путь продолжается. Время сна. Лебеди, опустив шеи, отдыхают перед странствием новым. Поднялись в воздух, устремились ввысь. Все, кроме одного, нет снов, сил крылья расправить. Маленькое озеро. Прозрачной водой. Тишина, одинокий лебедь посередине водной глади начинает петь свою последнюю песню, которую услышит в первый и последний раз синее небо. Суть мы поняли. Это я сделал некую новую штуку, которую еще первый раз показываю. Хорошо, мы там ее отточим, там что-то. Последний момент. Но дело в другом. Ты можешь сейчас исполнить стихотворение громко вот сюда на зал? Да. Давай. Маленькое озеро. Громко! Да не эти стихи, о которых ты уже в рок-кафе читал, исполни. Это же избранный театр. Ты выступаешь вот так, давай, здесь. Понял. Ну. А ты готова стать огнем, когда священным или адским сжигать дотло в мозгу моем, когда по-дружески или братски все мысли, кроме о тебе? А может, ты боишься мира, в душе которой или в сердце? А может, острая рапира, когда нам смерть, когда рождение являет смысл, что во мне? Но я готов спастись безумием, когда мечты, когда страдания, и не смущаясь расстоянием, когда любви, когда страдания, идти наперекор судьбе. Спасибо. Илья Бомштейн! Вот это прямо, вот это было. Единственное, видишь, там тихо, надо было в микрофон, еще музычку дождать. Ну, раз, разберемся. Спасибо. Илья Бомштейн!